Сопредседатель правой партии «Альтернатива для Германии» Тино Хрупало заявил, что Россия не представляет угрозы для его страны, в отличие от Польши, сообщает Политико. «Я не вижу никакой опасности для Германии со стороны России на данный момент», заявил в эфире немецкого общественного телевидения Хрупало. По словам Политико, угрозу могут представлять любые государства. Он привел в пример Польшу, напомнив об отказе Варшавы выдать Украине гражданина, который немецкие власти подозревают в причастности к диверсии на газопроводах «Северный поток» в 2022 году. «Польша тоже может быть угрозой для нас», добавил Хрупало. Центристские политики Германии все чаще обвиняют «Альтернативу для Германии» в том, что они выступают в интересах России и якобы используются Кремлем для сбора данных и разведки. Хрупало решительно отвергает подобные обвинения. Он заявил, что его партию обвиняют в том, чего никогда не смогут доказать. Высказывания Хрупалы прозвучали на фоне внутреннего конфликта внутри «Альтернативы для Германии» из-за группы депутатов, которые собирались посетить Россию для участия в конференции стран БРИКС в Сочи. Второй сопредседатель партии Алиса Вайдель стремится ограничить контакты с Россией и остановить поездку коллег. С другой стороны, в той же Германии звучат совсем другие заявления в адрес Москвы. Война НАТО с Россией начнется в ближайшие годы, возможно, уже в 2026 году. Об этом заявил глава Минобороны Германии Борис Писториус в интервью Frankfurter Allgemeine Zeitung. «Мы всегда говорили, что это может произойти в 2029 году, однако сейчас есть другие, которые говорят, что это возможно уже в 2028 году, а некоторые военные историки даже считают, что мы провели последнее мирное лето», заявил он. Для этого, по словам Писториуса, вооруженные силы стран НАТО необходимо подготовить еще лучше. В Кремле же не устают повторять, что Россия никому не угрожает, но не оставит без внимания действия, потенциально опасные для ее интересов. На Западе не замечают эти заявления и лихорадочно готовятся к войне. Официальный представитель МИД России Мария Захарова прокомментировала слова главы оборонного ведомства Германии Бориса Писториуса о возможной войне между НАТО и Россией. Теперь нет сомнений в том, кто агрессор, отметила дипломат. На фоне истерии по поводу российской угрозы в Европе как бы не заметили, что именно Украина стала первой в истории страной, которая совершила беспрецедентную атаку на критическую инфраструктуру страны НАТО. Таким наблюдением поделился в социальной сети Facebook бывший замминистра экономического развития Италии профессор Микеле Джерачи. Он объяснил, что именно так следует расценивать подрывы газопроводов «Северный поток» и «Северный поток-2». Похоже, что единственную атаку на инфраструктуру страны НАТО осуществила Украина. Но Евросоюз и итальянское правительство глубоко обеспокоены тем, что Россия потратила предположительно $4 миллиона США на пропаганду или мягкую силу, как вы это называете, и ведет гибридную войну против нас, указывает Политик. Таковы противоречивые мнения о так называемой российской угрозе среди европейских политиков. Пока одни продолжают обвинять Кремль в агрессивной политике, другие видят угрозу как раз со стороны Польши или даже Украины. К другим темам. Азербайджан стал полноправным участником консультативных встреч стран Центральной Азии. Об этом президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев объявил на 7-й консультативной встрече глав государств Центральной Азии. Сегодня поистине исторический день для наших братских народов. Мы принимаем принципиальное решение о присоединении Азербайджанской республики к формату консультативных встреч в качестве полноправного участника, цитирует президента его пресс-служба в воскресенье 16 ноября. Глава государства отметил, что этот стратегический шаг полностью отвечает интересам народов стран Центральной Азии, прочно связанных общей историей, родственными узами, духовной и культурной близостью. Президент выразил убежденность в том, что присоединение братского Азербайджана придаст консультативным встречам мощный импульс, откроет новые горизонты для расширения торгово-экономического, инвестиционного, культурно-гуманитарного сотрудничества, а также выработки консолидированных решений по вопросам устойчивого развития. По сути, мы построим прочный мост между Центральной Азией и Южным Кавказом, проложим путь к формированию единого пространства сотрудничества, что, безусловно, усилит стратегическую взаимосвязанность и устойчивость обоих регионов, заявил Шавкат Мирзиёев. Широко шагает Азербайджан в Центральную Азию, прокомментировал это событие в своем телеграм-канале политолог Сергей Маркедонов. Выход Азербайджана на центральноазиатскую арену не новость. У Баку на этом направлении наработан уже богатый
богатый стаж. Азербайджан входит в Каспийскую пятерку, где помимо него России и Ирана было представлено два государства Центральной Азии – Казахстан и Туркменистан, поясняет эксперт. Однако нельзя не заметить, что в последние несколько лет проникновение Азербайджана в Центральную Азию заметно усилилось, приобрело новое качество. В 2023 году президент Ильхам Алиев принял участие в формате Центральноазиатской пятерки в Душанбе, а на следующий год в Астане. Тогда, правда, как почетный гость. Сегодня он уже перешел в категорию полноправных участников. Пятерка стала шестеркой. Таким образом, помимо географической близости, у Азербайджана в Центральной Азии есть экономические интересы, а также политические мотивы, общие как для стран региона, так и для Баку. Но дело не только в этом. После победы во Второй Карабахской войне Азербайджан ощущает себя как самостоятельного и самоценного игрока в Евразии, которому в рамках Закавказья уже тесно. Отсюда и стремление к расширению внешнеполитического меню за счет не только Центральной Азии, но и Ближнего Востока, Черноморского региона. Фактически предпринимается попытка перехода в другую лигу международной политики, во многом воспроизвести на новом витке спирали турецкий паттерн. Не зря азербайджанские специалисты, международники все чаще аттестуют свою страну как, цитата, «среднюю державу». Впрочем, всегда остается открытым вопрос, насколько достаточно у Баку ресурсов и возможностей для такого масштабного переформатирования, считает Маркедонов. Продолжаем передачу. Старший друг лучше новых двух. Это выяснилось поздним вечером в Кремле на встрече Владимира Путина и Касыма-Жомарта Токаева, пишет издание «Коммерсант», комментируя недавнюю встречу президентов России и Казахстана. 11 ноября президент России Владимир Путин принял в Кремле президента Казахстана Касыма-Жомарта Токаева, который хотел поговорить с ним как со старшим товарищем. Цитата. Накануне встречи с Владимиром Путиным Касым-Жомарт Токаев встречался, как известно, с Дональдом Трампом. И встреча удалась прежде всего для Дональда Трампа. Президент Казахстана называл его так, как президенту США хотелось бы в самых смелых снах, и президентом мира, остановившим 8 войн, причем до конца не ясно, мира в смысле планеты или мира в смысле прекращения огня. Но подходило и то, и другое. И вообще вы, великий лидер, государственный деятель, посланный небесами, чтобы вернуть здравый смысл и традиции, которые мы все разделяем и ценим в политику Соединенных Штатов, как и внутреннюю, так и внешнюю, молвил президент Казахстана. Поэтому миллионы людей во многих странах так вам благодарны. Да, он знал, как обращаться к Дональду Трампу, чтобы быть понятым. Встреча президентов России и Казахстана Владимира Путина и Касыма-Жомарта Токаева прошла не по протоколу из-за постоянного общения лидеров с глазу на глаз. Кадры показал в эфире телеканала «Россия-1» автор и соведущий программы «Москва. Кремль. Путин» Павел Зарубин. Журналист отметил, что президенты тесно общались после подписания декларации о всеобъемлющем стратегическом партнерстве двух стран. Когда отношения настолько масштабные, все всегда не по протоколу. Мы с вами сейчас видим, что президенты снова общаются с глазу на глаз. Несколькими минутами ранее тоже общались с глазу на глаз. Хотя официально сейчас уже должен начаться телемост с регионами. Так вот оно все и бывает, так и устроена большая политика, рассказал Павел Зарубин. В свою очередь, президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев подчеркнул, что имя Владимира Путина – символ веры, чье имя хорошо известно во всех странах мира и воспринимается как символ веры и воли в том, что касается защиты интересов русского народа и всего российского государства в этом неспокойном мире, сказал президент Казахстана. Ранее сообщалось, что президенты России и Казахстана Владимир Путин и Касым-Жомарт Токаев подписали на торжественной церемонии в Кремле декларацию о всеобъемлющем стратегическом партнерстве двух стран. Напомним, что президент Казахстана прибыл в Москву с официальным визитом 11 ноября, который продлился 2 дня. Поездка была посвящена углублению двусторонних отношений и стратегического партнерства.